Приметы о голубях. Голубь всегда считался символом мира и счастья. К сожалению, судя по высказываниям некоторых людей, они голубей просто ненавидят и называют их как угодно, но только не символом мира. Особенно велика эта любовь у владельцев дорогих автомобилей. А все потому, что любят эти мирные птицы сбросить свой помет на капот или крышу машины, или подцокать своими лапками по глянцевому покрытию машины. Вот только не думают эти автовладельцы о том, что человек, у которого нет лишних денег, не сможет иметь дорогой автомобиль. А если птица накакала, то это всегда к деньгам. Неужели плохо? На месте каждого человека нужно было бы только радоваться такому событию, а наши богатеи злятся на птиц, которые сулят им хорошие доходы. Народная примета: залетел голубь в дом. Голубь влетел в окно, к скорой смерти кого-то из живущих в этом доме. Приметы о голубях в народе существуют самые разные. Многие люди очень суеверно относятся именно к данной примете. Но дело в том, что у данного суеверия есть очень много «но», на которые следует обратить особое внимание. Если ваше окно раскрыто нараспашку, и в ваше окно влетел голубь, то это не обязательно должно быть плохой приметой. Обратите внимание, если у вашего нежданного гостя есть что-то в клюве, например, травинка, веточка, листочек, это значит, что он принес вам добрую весть. В вашей жизни в ближайшее время должно произойти событие, которое изменит всю вашу жизнь к лучшему. Совсем другое дело, когда окно закрыто, а пернатый вестник все равно залетел. У нас дома везде стоят сетки от комаров, поэтому не только птица, но и комар никак не мог залететь в окно. Однако, произошло так, что на застекленном балконе оказалась горлица. Нам пришлось открывать специальное окно, чтобы ее выпустить. А через неделю папы не стало. Если беда должна зайти в дом, то она зайдет и при закрытых окнах. И не стоит обвинять в этом птиц. Они просто вестники и не более того. Почему мы любим голубей? Это красивая и гордая птица. Голуби легко обучаются. Голубей можно использовать в своих целях. Голуби дарят умиротворенность. Голуби живут рядом с человеком. Там, где негативная обстановка, голуби не живут. Голуби приносят счастье. Эти птицы помогают справляться с насекомыми. Примета: сел голубь на окно и бьется в него. Голубь бьется в окно к смерти. Не стоит также слепо верить этой примете. Раньше, когда стекол еще не было и в помине, пернатый гость мог спокойно влететь в любое окно со своей вестью, хоть с хорошей, хоть с плохой. А теперь кругом стекла, из-за кондиционеров окна не открывают. Да, вестник летит к вам, но пробиться не может. А с какой вестью он прилетел, вы даже и не знаете. Вот и получается, что человек всегда склонен думать о плохом. А возможно, вам хотели принести и радостную новость. Если голубь сел на подоконник. Примета или суеверие? Если голубь поселился на вашем подоконнике, значит, никакие неприятности вам не угрожают. Голуби, как и многие другие птицы и животные, способны заранее предвидеть все неприятности, а тем более несчастные случаи. Действительно, если эта птица поселилась рядом с вашим окном, значит, пока она будет рядом с вами, в вашем доме не будет никаких пожаров, наводнений и любых других неприятностей. Но теперь, если голубка живет рядом с вами, вам необходимо ее подкармливать и следить за ее поведением. Если только ваш питомец пропадет и перестанет к вам прилетать, то стоит задуматься и более внимательно относиться ко всему происходящему вокруг. Следите не только за тем, чтобы у вас в доме газ был закрыт, но и обращайте внимание на запахи из квартиры соседей, если вы живете в многоэтажном доме. Народные приметы о голубях на погоду.
Голуби прячутся в ясную погоду, жди ненастья. Эти птицы считаются самыми чувствительными среди всех представителей фауны. Они способны почувствовать грядущее ненастье за несколько часов до него. Люди смотрят на небо чисто и ясно, а где-то далеко уже бушует гроза, хотя мы этого еще и не видим. А вот эти нежные птицы чувствуют такие перемены задолго до того, как это сможем заметить мы. Те люди, которые внимательно следят за голубями, никогда не окажутся не готовыми к резким изменениям в природе. Они всегда смогут подготовиться к ненастью заранее. Голуби – божьи птицы. Бить и резать голубей – тяжкий грех. Об этой примете знают даже дети. Голубь – это божья птица, которая несет чаще всего только хорошие вести. Некоторые считают, что в виде этих птиц к нам прилетают ангелы и души наших умерших родственников, которые нас очень любили при жизни. Это не суеверие, а чистая правда. Когда после войны были голодные годы, денег не было, да деньги и не спасли бы, потому что продуктов практически не было, некоторые люди ловили и ели голубей. Вот только где сейчас эти люди? Осталось ли после них потомство? А если осталось, то что с ними произошло? Вопросов много. На примере некоторых семей можно было бы показать, что такие семьи обречены на вымирание, но из этических соображений лучше об этом не говорить. Следует отметить только одно: если династия еще пока и существует, то ее представителями в основном являются алкоголики и наркоманы, от которых не стоит многого ожидать. Счастливая примета. Голубь накакал, значит, вы хороший человек. К злому человеку голубь не подлетит. Данная примета – это истинная правда. Далеко не каждая птица может доверять человеку. В данном случае речь идет не о домашних голубях, которые привыкли к людям, а о диких, которые привыкли сами стараться выжить. Дикая птица вообще очень редко подлетает к человеку. Но иногда она делает исключение. Доверие такого голубя нужно еще заслужить, прежде чем он начнет прилетать к вам и просить еду. Но если голубь только почувствует подвох или неискренность, то он и близко не подлетит к вашему подоконнику. Только искренняя доброта поможет вам прикормить эту гордую птицу.